на обратном пути я... Есть! Андрей. Молодцы. Сейчас-то пробок нет, поэтому быстрее. Там светофор опять стоять надо. Нет, ну люди быстрее светаться получается. Нихуя себе.
Ух ты, ёпта! Охуеть, блядь. Дурачок, что ли? Собрал возле себя всю команду, но тяжело мяч. Блядь, пиздец, согласен, что у него тяжело мяч отобрать. Родственники плиту и эту всю хуйню.